Здравствуйте, друзья! С вами Дина. Я приветствую вас на канале Коллекция рецептов. Многие уже сейчас начинают выбирать рецепты для праздничного новогоднего стола. И всем любителям оригинальных закусок предлагаю приготовить вместе со мной сырные рулетики с 3 разными вкусными начинками. Готовятся эти закуски быстро, и начинка может быть самой разной. Я предлагаю свои варианты, а вы можете пофантазировать и использовать любую другую, которая нравится вам. Мясную, рыбную, овощную. Такие рулетики украсят любой праздничный стол и особенно придутся по вкусу всем любителям сыра. Приступаем к приготовлению. Для начала подготовим сыр для всех 3 рецептов. Укладываем нарезанные куски сыра в отдельные, желательно плотные полиэтиленовые пакеты. Предварительно я вскипятила в кастрюле воду, и сейчас опускаем пакеты с сыром в кастрюлю с кипящей водой, но больше на огонь ее не ставим. Отставляем кастрюлю в сторону минут на 20-25, чтобы сыр полностью растаял. А тем временем подготовим начинки для всех 3 рулетов. Для рулета с крабовой начинкой в чашу с натертыми на мелкой терке крабовыми палочками добавляем измельченные белки отварных яиц. Я их тоже потерла на мелкой терке. Выдавливаем через пресс чеснок. Добавляем майонез, соль и белый перец по вкусу. Массу хорошо перемешиваем. По консистенции она должна быть пластичной, не сухой, но и не слишком жидкой, а такой, чтобы в дальнейшем нам было легко ее намазывать. Пока отставляем ее в сторону. В отдельной чаше смешиваем сливочный или творожный сыр и натертые на мелкой терке отварные желтки. Все хорошо перетираем в однородную массу, а если она густовата, добавьте ложку майонеза. Ссылки на домашний майонез и сливочный сыр вы найдете в описании под видео. Для рулета с зеленью и красным перцем подготовим следующие продукты. В чашу выкладываем натертый на мелкой терке адыгейский сыр, мягкий сливочный сыр. Туда же измельчаем чеснок, добавляем майонез, соль и белый перец по вкусу. Сырную массу тщательно перемешиваем до однородного пластичного состояния. Отдельно красный сладкий перец нарезаем в длину на полоски толщиной не более 1 см. Вот таким образом. А сейчас необходимо мелко порезать всю зелень. Я использую большой пучок ароматной кинзы, укроп и петрушку, а также немного свежего зеленого лука. Всю зелень всыпаем в одну чашу и хорошо ее перемешиваем. Теперь подготовим продукты для сырного рулета с ветчиной. В чашу выкладываем мягкий сливочный сыр, мелко измельченный столовый хрен, немного майонеза и щепотку соли. Массу хорошо перемешиваем до однородного состояния. Отдельно свежие огурчики с помощью овощечистки я нарезала вот на такие тонкие слайсы. А тем временем прошло 25 минут, и наш сыр хорошо растаял. Достаем первую порцию сыра и, не вынимая его из пакета, раскатываем скалкой в прямоугольник. Далее ножницами разрезаем пакет вдоль по центру и с 2 сторон у основания, чтобы сырный пласт остался в центре. Края пакета раскрываем в стороны. Сейчас готовим крабовый рулет. На раскатанный сырный пласт выкладываем сырно-желтковую массу и лопаткой равномерно размазываем по всей поверхности. Сверху ровным слоем выкладываем листья салата, у которых предварительно необходимо вырезать более твердую среднюю часть, и слегка их прижимаем к сырной массе. Далее на листья салата наносим крабовую массу и равномерно ее распределяем, не доходя до края 2-3 см. И теперь, помогая себе пакетом, скручиваем пласт в тугой рулет. Заворачиваем его в эту же пленку и завязываем концы. Вот такой рулет у нас получился. Перекладываем его на любую ровную поверхность и пока отставляем в сторону.
Займемся приготовлением рулета с зеленью и болгарским перцем. Подготавливаем сырный пласт точно таким же образом, как и в первом случае. На раскатанный пласт наносим сырно-чесночную массу, распределяя ее по всей поверхности. Сверху с интервалом в 2-3 см раскладываем нарезанный сладкий перец, не доходя до края примерно 10 см. На перец выкладываем толстым слоем смесь нарезанной зелени, также оставляя немного свободного места. Делается это для того, чтобы во время скручивания рулета начинка оставалась внутри. Нарезанную зелень плотно прижимаем к сырной основе и начинаем сворачивать тугой рулет. Поворачиваем его вдоль пакета и плотно завязываем, как и в первом случае. Перекладываем на тот же поднос и займемся приготовлением третьего рулета с начинкой из ветчины. Аналогичным образом подготавливаем сырную основу. Сверху на нее наносим ровным слоем сырную массу с хреном и выкладываем плотно друг к другу нарезанные тонкие ломтики свежего огурца. Как и в предыдущем рулете, начинку раскладываем не по всей поверхности, а оставляем свободный край. Поверх огурца выкладываем тонко нарезанные ломтики ветчины. С того края, откуда будем заворачивать рулет, раскладываем в ряд маслины без косточек и осторожно, не спеша, сворачиваем плотный рулет, стараясь сохранить маслины в самом центре. Заворачиваем рулет в пленку. Завязываем концы, перекладываем на поднос к нашим рулетам и отправляем их в холодильник на несколько часов, желательно на ночь. Перед подачей с полностью охлажденных рулетов снимаем пленку и нарезаем на порционные кусочки толщиной не более 1 см. А сейчас давайте разрежем и посмотрим, какие они внутри. Вот так выглядит рулет с ветчиной. Вот такой на разрезе крабовый рулет. А сейчас разрежем рулет с зеленью. На мой взгляд, он самый красивый. Помимо того, что все рулеты получились красивые, они еще и очень вкусные. В качестве начинки для этих рулетов можно использовать самые простые продукты, а результат всегда будет отличным. Готовить такие рулеты можно с красной рыбкой, паштетом из печени, с овощами по-корейски, с грибами. Все зависит от ваших предпочтений. Сырные рулетики – это всегда вкусная, эффектная и очень праздничная закуска. Пусть она порадует вас и ваших гостей. Желаю всем приятного аппетита и веселых праздников! Если вам понравилась эта закуска, ставьте лайк, делитесь видео с друзьями и пишите свои комментарии. Подписывайтесь на мой YouTube-канал «Коллекция рецептов» и нажмите на колокольчик, чтобы получать оповещения о выходе новых видео. У меня на канале есть и другие рецепты праздничных закусок и салатов. Посмотрите, если еще не видели. Все ссылки на экране и в описании. С вами была Дина. До новых встреч, до новых рецептов!